Кроме того, чтобы открывать, поощрять думать и воспитывать способность самостоятельно думать, важно, чтобы вы тоже учили вашу команду, передавали им, какие видения, цели и задачи, видения вашего призвания. Вы должны донести точно, ради чего мы все это делаем. Очень многие церкви, к сожалению, и организации, просто люди приходят на работу. И если ты спросишь у пастора, у лидера церкви или просто у прихожан, а какое ваше видение, какой ваша цель, на чего вы двигаете, мало кто может сказать. Миссионерское видение нашей церкви. Все знают. То есть ясно это, четко. Но очень часто вы можете попасть в такие организации или даже церкви, где неизвестно цель этой организации или церкви. Но вы, как лидеры, не должны допустить это. Вы должны конкретно знать, что вам Бог говорит делать. К чему вы призваны Богом. И это нужно обязательно передать. Грамотно передать. И напоминать постоянно тем людям, которые Бог вам дал. И чтобы они жили этим. Потому что если вы не сможете передать цели и задачи вашей организации, вашей команде, и если ваша команда не в курсе, куда вы идете, то, следовательно, вы придете в никуда. То есть, допустим, вы просто что-то делаете. Это получается, что это будет просто сбор всяких деятельностей. Много деятельностей, но мало конкретной работы. То люди будут просто приходить. Мы просто имеем церковь. Какая цель ваша церковь? Как это какая цель? Спасать людей? Или идем на небо? Или что-то подобное. То есть нету конкретной видения, цели. Люди не знают, ради чего что. А вы знаете, когда нету видения свыше, народ что? Не обуздан. То есть народ растерян. Когда нету конкретной задачи, цели. Люди просто растеряны. Люди просто делают все, кто хочет. Поэтому должно быть конкретно, если вы учите ваших людей, планы той цели, которые стоят перед вами. Есть задачи, есть направления. И люди, которые живут в церкви, они знают, что я это постоянно говорю. Но люди, которые не живут в церкви, могут не знать, но люди, в принципе, есть конкретные направления и цели, куда мы идем. Есть некоторые организации, которые это не подчеркиваются, люди не говорят. И это будет слабая организация. Это будет церковь, которая будет очень слабо расти. И будет конфликты постоянно, будут постоянно какие-то несогласия. Потому что каждый будет тянуть одеяло на себя. И будут постоянно из-за этого ссоры, конфликты, разделения, расколы, борьба в лидерстве, конфликты. Потому что нету конкретной задачи и цели, на которые люди работают. Поэтому каждый начинает тянуть свое видение, и это начинает привести к конфликту. Так что вы должны учить ваших людей, коллектив или команды, какие ваши цели, какие задачи стоят между вами, к чему вы двигаетесь, почему вы делаете то, что вы делаете. Когда есть цель, когда есть задача, то быстрее эта задача, эта цель достигается, когда оно известно не только одному человеку, а когда вся команда знает, куда мы двигаемся. Получается, что все силы и способности концентрированы. И концентрированно вы идете в одной цели. И цель это достигается побыстрее. То есть, когда все работают на одну цель, так вы можете действительно достичь вашей цели. А когда половина знает, на чем мы работаем, половина не знает, то будет тяжело к этой цели прийти. Когда команда знает задача и цель, которая стоит перед организацией, перед церковью, перед коллективом, то они всегда будут вставлять плечи для друг друга. То есть, если кто-то не сможет что-то делать, другой будет помогать ему. И можно рассчитывать на друг друга. Потому что каждый понимает, что мы делаем все одно общее дело. Поэтому будет легче попросить помощи и понимания у людей, потому что все живут этой цели вместе. Иезекииль 3 глава, 17 стих. Сын человеческий, я поставлю тебя стражем дому Израилеву, и ты будешь слушать слова из уст моих, и будешь разумлять их от меня. Видите, Бог дает видение, ты как лидер получаешь слово от Бога, и будешь этим же словом разумлять их, те, которые Бог дал тебе. Итак, если вы настоящий лидер, вы будете взращивать лидеров. У вас будет тоже много лидеров. Но если вы сами никакой лидер, то за вами не пойдут лидеры. У вас вокруг себя не будут лидеры. Вообще-то лидеры будут делать ударение на то, чтобы поднимать других лидеров. А кто не лидер или плохой лидер сам, ну, тот просто делает свое дело. И вокруг него тоже не будет лидеров.
Так что если вы слышите пастора, который жалуется, то что, а у меня нету лидеров, а у меня не хватает лидеров, у меня то, значит, он либо слабый пока лидер, либо он плохой лидер, либо он никакой вообще не лидер. Потому что если бы он был лидером, он бы занимался тем, чтобы взращивать других лидеров. Закон такой. Подобный притягивал подобных. Подобный притягивал подобных. Почему? Потому что настоящие лидеры думают по-одинаково. И люди, которые есть лидеры, люди, которые не лидеры, но которые имеют потенциал стать лидерами, они сразу знают, кто лидер. И, допустим, вы имеете лидерский потенциал. Если вы видите кого-то настоящего лидера, у вас будет нюх такой на этого лидера. Потенциальные лидеры видят друг друга. И потенциальные лидеры знают, кто такой настоящий лидер и кому идти. Когда лидер появляется на месте, сразу видно. Когда вы видите настоящий лидер, сразу нельзя не заметить. И люди, которые потенциальные лидеры, они видят настоящего лидера и идут за ними. Почему это так? Потому что лидер настоящий создает атмосферу. Есть атмосфера, которую он создает, он несет с собой. Он создает атмосферу, где могут подниматься другие люди. Он создает предпосылки, условия, чтобы другие люди поднимались вокруг него. Он поощряет, он создает возможность для других, чтобы они поднимались. Лидеры настоящие не стараются ставить людей на месте. Они не приземливают, они не придавляют других. Потому что они не чувствуют угрозы со стороны других. Они дают свободу. И они поощряют другим подниматься. И настоящие лидеры говорят то, что другие лидеры хотят слышать. Или то, что уже на сердце у других лидеров. И когда настоящий лидер говорит, и если ты лидер в зале, ты начинаешь говорить, да, я тоже так чувствую, я тоже так верю, я тоже так понимаю, я тоже так отзывается, что-то отзывается в сердце. Да, я тоже знаю, что так надо делать. 2 Коринфянам, 2 глава 15 стиха. Ибо мы Христово благоухание Богу у спасаемых и в погибающих. Для одних запах смертоносный на смерть, а для других запах живительный на жизнь. И кто способен к всему. Ибо мы не повреждаем Слово Божие, как многие, но проповедуем искренне, как от Бога, пред Богом во Христе. Лидеры всегда лидеры. Но кто-то соблазняется на них, но кто-то поднимается на них. В основном поднимаются, конечно. Чтобы другие поднимались через вас, вам надо самим сначала быть лидером. Лидеры только идут к лидерам. Лидеры идут к лидеру. Тот, кто способен, который знает. Он будет говорить так, и люди будут говорить, да, по его словам, по его поступкам, люди будут знать, что он лидер. И люди все будут идти к нему. Так что развивайте в себе лидерские качества. И тогда вокруг вас будут лидеры собираться. Настоящий лидер тоже, если вы лидер, вы будете обучать, вы будете сами делегировать власть и обучать других делать вашу работу. Настоящий лидер не просто делегирует власть, дает людям делать какие-то работу, но настоящий лидер дает другим возможность делать свою работу, то, что он должен бы сам делать. Не потому что он не хочет делать, а потому что он готов давать свою власть другим людям. Он готов поручить другому человеку его авторитет. Он не боится позориться. Часто люди переживают, что плохо сделают работу. Никто так хорошо, как они не сделают. И начинают переживать из-за этого страха, что никто так хорошо, как я не сделаю. Никому не поручают ничего делать. И неохотно расстаются со своей властью, со своим авторитетом. Но настоящий лидер доверяет другим. И поручает, и дает власть, и доверяет, чтобы другие люди делали ту работу, которую они должны были делать. Даже если эти люди совершают ошибку, и то рискуют доверять. Люди, которые вот так постоянно переживают, что никто не сделает так хорошо, как я, такие лидеры, слабые лидеры. И в основном они очень забеганные такие. Потому что они все, сами должны все видеть, везде бить и все контролировать. И в результате бывают, падают, устают и сгорают. Но если мы посмотрим служение Иисуса, Евангелие от Луки 10 глава, Лука 10 глава с 1 по 2 стихи. После всего избрал Господь других 70 учеников и послал их по 2 перед лицем своим во всякий город и место, куда сам хотел идти. Видите, многие места, куда сам Иисус хотел идти,
он посылал других. Он бы сам хотел идти туда. Он был сам готов идти. Но он сам не может везде идти. И посылал других. То есть это тоже большое мужество. Никто, как Иисус, хорошо никогда ничего не сделает. Или кто-то из вас думает, что кто-то лучше Иисуса сделает? Или так же хорошо, как Иисус что-то сделает? Никто никогда в жизни. И несмотря на это, если бы он сказал, ну, не, я никого не могу доверить, я никому не могу поручить, потому что никто так хорошо, как я, не сделает. Он понимает, что никто, как он, никогда не сделает, но он покрывал людей милостью, он покрывал слабости людей и доверял. Лучше, чтобы кто-то сделал что-то за вас не так хорошо, как вы бы сделали, может быть, хуже вас, но чтобы хотя бы он научился что-то делать, чем никогда никому не доверять, и тогда никто вообще ничего не научится делать. Из-за того, что они так хорошо, как вы, не сделают, и только вы будете знать, как делать, а они никогда ничего не будут знать. С одной стороны. С другой стороны, получается, что вы не сможете быть везде все время, а так вы можете быть везде все время, если вы поручите другим идти за вас. А если вы не будете поручать, получается, какие-то места будут страдать. Какие-то, куда вы не сможете идти, хотя вы бы хотели идти. Иисус куда сам хотел идти, но он не мог идти, он посылал других людей. А если бы он боялся посылать других, значит, там эти люди бы не слышали. Потому что Иисус бы все равно не пришел, он не сможет быть в двух местах одновременно. Так что научитесь доверять, поручать людей, то, что вы знаете. Это большое доверие. И это доверие потом помогает работа, больше работы сделано. Лидеры, которые поднимают других лидеров и которые доверяют им ответственности, эти лидеры умножаются быстрее, чем других лидеров. Они умножают свои способности через других людей. Они умножают свои эффективности тем, что они многим людям доверяют. Есть преимущество в том, чтобы доверять. Надо смотреть, что они могут что-то делать. Если они могут что-то делать, значит, пускай делают, что они могут делать, по крайней мере. Пусть пробуют. И пускай учатся. И таким образом, получается, выигрывает вся команда, вся церковь, вся Царство Божие выигрывает больше. То есть доверять, как человек, который доверяет и поручает, и дает ответственность другим, выполнять свои задачи, он умножается быстрее по-любому. Умножает себя, он умножает свои способности, он умножает свои результаты тоже. Однако, очень важно, чтобы отметить, что умножаются только те лидеры, которые не только дают ответственность другим, не только поручают другим, не только делают делегированные, а те, которые сначала обучают лидеров, а потом только доверяют им. Есть большая разница. Делегированные власти или поручение ответственности, или сначала обучать лидеров, а потом поручать. Если ты только поручишь ответственности без обучения, то эти люди будут некомпетентными. Вместо роста будет тормоз. Но если специально готовить людей, специально обучать их, а потом только поручать и давать ответственность, то тогда только будет успех и рост и умножение. Важно не просто делегировать, важно не просто поручить кому-то что-то, а дать сначала адекватное решение, сначала провести хорошую подготовку, сделать этих людей, которым ты хочешь поручить что-то, сначала специалистами. Это как Иисус Христос. Он не сразу начал посылать по два, куда он сам хотел идти своих учеников. А он сначала был с ними, проводил время с ними, обучал их, показал им, как это делается. Потом только послал и дал им такое поручение. Есть разница в этом делать. Не только надо что-то делать, лишь бы делать, а надо уметь его делать компетентно. 2 Тимофей, 2 глава, 2 Тимофей, 2 глава, 2 стих. И что слышал от меня при многих свидетелях, то передай верным людям, которые были беспособны и других научить. То есть, то, что ты слышал от меня, сначала передай свидетелям. Передай, ты слышал при многих свидетелях, то передай верным людям. Как выявить верных людей? Верные люди – это подготовленных людей. Это значит, передай
людей, которые ты готовил и в кому ты можешь доверять. Верные люди — это люди, кому можно доверять. А чтобы доверять их, значит, ты уже имеешь с ними опыт определенный. Значит, они уже оправдали себе это, они уже оправдали доверие. Вот тем, которые оправдали доверие в чем-то маленьком, тем можно только поручить больше. Верным людям, которые были бы способны и других научить. То есть, которые были верны дальше. Конечно, вроде бы нелегко находить таких людей, но в принципе все могут быть верными, все могут быть лидерами тоже. Проблема, почему люди отказываются быть лидерами и говорят, я не могу, я то не могу. Потому что они, в основном, большинство причин, почему люди думают, что они не могут быть лидерами, из-за того, что они не уверены в себе. У них сомнения в себе, у них нет уверенности в себе. Вообще-то 80% людей считают, что они не могут быть лидерами, или они не могут быть великими людьми, или они не могут быть выдающимися людьми. Они думают, что я просто средний, я могу что-то делать, но так средний. Если честно говорить перед Богом, спросить у вас, сколько из вас точно знает и уверен. Не надо вот так отвечать, только на ура ответить, а просто искренне. Кто из вас конкретно знает и уверен сейчас уже, просто в себе уверен, что я смогу делать. Не то, что я смогу, я знаю, что я могу это делать. Я знаю, я вижу, что я могу делать. Проблема в том, что большинство из нас не уверены в себе. На самом деле нет специальных людей. Мы все были нормальными, но кто-то поверил в себе и стал неординарным, незаурядным. То есть мы все находились там, мы все там были. И все большинство людей не уверены, мы недооцениваем себя и не знают, не уверены, что они могут что делать. Вы будете сталкиваться с этой проблемой. Люди, которые через вас пришли к Богу, или которые под вами, начнут смотреть на вас, и они начнут думать, неужели они смогут быть такой, как вы когда-нибудь? Серьезно? И вы должны, одна из важнейших задач лидера — сеять веру у своих последователей, что они могут делать. Внушить им, что они могут. Вдохновлять их, что они могут. Побуждать в них веру и уверенность в себе самих, что Бог может их использовать, что они могут что-то делать. Второе, кроме веры, что вы в них вкладываете веру в себе, что они могут. Второе, что вам надо помочь им делать, это помочь обнаруживать в них те потенциалы и способности, которые они даже сами не догадываются, что есть у них. Вы как лидеры должны вот это обнаруживать в людях, помогать им знать, что, слушай, у тебя есть такой, ты можешь такой. Следующее, что вам надо будет делать, это стимулировать какие-то новые качества, которые у них не были развиты, чтобы выявились у них, чтобы появились какие-то положительные способности, которые у них раньше не наблюдалось. Следующее, что нужно делать, чтобы поднимать эти лидеров вокруг вас, обнаруживать их, обнародовать какие-то слабые моменты, указывать им на эти слабости и помогать им устранить их. То есть укрепить их немощи и вдохновлять их идти вперед, пробовать делать то, что они еще никогда не делали. А проблема в том, что люди не любят делать то, что они никогда не делали. Люди боятся нового, а вы должны им помогать идти, дызнуть, творить новое. И тогда и вы, и они начнете обнаруживать, что, слушай, оказывается, они могут делать больше, чем думаю. И когда они начинают пробовать делать это, и начинают действительно делать больше, чем думаю, как это начинает размножать вас, ваши способности, ваши материалы. То есть организация начинает расшириться. Это должна быть система. Сращивать и подготавливать лидеров постоянно. Та организация, которая занимается этим, которая превращает себя в фабрику по изготовлению и выпуску лидеров, будет организация, которая будет долго жить. Но если церковь не будет такой фабрикой, она будет постоянно тормозить. Вот, допустим, если вы посмотрите территорию Украины и даже бывшего Союза, не только Союза, вообще по всему миру, вы увидите такая тенденция, что церкви зачастую имеют такие запоры. В том, что определенные этапы церковь начинает расти вначале, а потом доходит до какого-то определенного количество и останавливается. Предел какой-то приходит. И смотришь, 2 года уже не растет больше, 3 года уже не растет, 5 лет уже не растет. Есть церкви, которые доходят до 50 человек. И все. Вроде все делают. И 5 лет, 6 лет, только так они. Постоянное наращивание учебы, постоянный стиль подготовки, постоянная мотивация, постоянная подготовка, постоянная работа внутренняя вот такая. Будущее есть только у тех, которые так построились
и вообще смирили с тем, что они должны стать фабрикой по изготовлению лидеров по выпуску, по сращиванию, постоянно. Просто стать фабрикой, все. Если просто так по настроению это делать, иногда не делать, то, конечно, будет туго. Когда мы говорим, что мы даем людям ответственность и делегирование власти, и мы поощряем наших лидеров что-то делать, то два вида занятий или работы, которые можно поручить тем, которые окружают вас. Первое, вы можете поручать людей делать сиюминутные задачи, выполнять текущие работы. Но выполнять текущие работы не всегда может помочь им стать лидером самим. То есть это рабочие, это как исполнители. Если вы даете людям, поручаете им выполнять только текущие работы, то они будут хорошими исполнителями. Но это еще не значит, что они будут лидерами хорошими. Что может им помочь больше, чем просто поручать им хорошие текущие работы. Очень важно, чтобы вы научились поручать им работы, которые позволят им развиваться, что позволит им думать, что позволит им начинать делать сами новые инициативы, начинать предпринимать, начинать созидать. Помогайте им, то есть давайте задания, которые позволяют им созидать, чем просто исполнять. Потому что вы можете придумывать для них, что делать, и сказать им просто это идти делать. Или вы можете давать им задания, чтобы они сами придумывали, что делать. Вот это действительно поможет им стать лидером. Во-вторых, научите ваших лидеров выполнять не только текущие задачи, которые стоят перед служением, но научите их думать в перспективе того видения, которое у вас есть. Пусть они думают, если мы миссионерская церковь, что нам делать, чтобы арабский мир через нас был спасен или западный мир. То есть дайте им задание ракурсы вашего видения, но новое, чтобы они провангировали путь будущее в том направлении, к чему вы призваны. Самые успешные люди в этом мире, те лидеры, те пасторы, кому удалось не только полностью обнаружить и использовать свои личные способности, но кому удалось полностью обнаружить и использовать потенциал всех, кто вокруг него. Вот это самые успешные люди. Самые успешные люди, самые успешные лидеры, самые успешные церкви, самые большие церкви. Это те, кому удалось все свои способности использовать, обнаружить и использовать. И плюс тому, еще и им удалось обнаружить способности те, которые вокруг, люди, которые окружают их. И не только их обнаруживать, а успели их использовать пользу себе, пользу организации. Вот там неограниченный успех. Самые успешные люди, церкви, организации, те, которые не только лидеры способны обнаружить свои какие-то способности и исчерпать, использовать их в полной мере, но также и смогли обнаружить потенциалы окружающих людей или коллектив, и также смогли полно воплощать это в действие полностью. Самые успешные люди – это те, которые могли обнаружить свои личные, которые смогли обнаружить свои все сильные стороны, все свои потенциалы обнаружить собственные. Это с одной стороны, а потом с другой стороны они должны проникнуть и понять, во-первых, что люди, которые тоже вокруг них индивидуальные, личность, которые имеют богодарованные специфические какие-то тоже дары, и которые имеют определенные тоже потенциалы. Этот лидер должен проникнуть в эти все жизни и потенциалы своих команды, знать, что каждый имеет делать, и помогать каждому тоже развивать свои эти качества и способности. В то время, когда лидер, с одной стороны, развивает свои потенциалы и осуществляет, применяет все то, что он может делать, одновременно он побуждает и помогает другим людям тоже свои потенциалы развивать, дает им свободу развивать свои потенциалы и создает атмосферу для них, чтобы они могли осуществлять и реализовывать все, что у них есть. Чтобы сначала помочь им обнаружить, что они способны к чему-то, они что-то имеют, а потом помочь им обнаружить эти способности, которые у них есть, и потом создать еще условия для них, чтобы они максимально осуществляли и реализовали потенциалы, которые у них есть.
Вот это самое лучшее, самые успешные люди. Кому удалось себе полностью исчерпать все, а нельзя исчерпать потенциалы, которые окружают тебя. Потому что если ты это делаешь, постоянно будет больше людей, которые примкнутся к тебе. Если ты развиваешь одни, другие тоже приходят, и будет бесконечный успех. Тем больше людей вы развиваете, тем больше еще будет потенциалы больше развивать. Вот это должна быть наша задача как лидеры. Не останавливаться, но постоянно поднимать больше и больше людей. Само размножение, которое я здесь говорю сегодня, я не говорил о саморазвитии. Есть разница. Я не говорю саморазвитие, я говорю саморазмножение. Это большая разница. А есть ли предел саморазвития? Ученые говорят, что умственный потенциал и резервы человека самые умные у нас, самые гениальные, используют только до 5%. Многие из нас в среднем используем только 2-2,5% умственный потенциал. Это значит 95 как минимум еще остаются неиспользованные. So в этом плане предела теоретически нет. Но фактически мы тоже знаем случаи, когда люди много занимались и не смогли балансировать. То есть надо уметь не просто качать мозг постоянно, а надо уметь баланс находить, отдыхать и так далее. Из-за слабости плоти люди болеют на этом почве. Нервный срыв, люди могут психические болезни. Не потому что уже нет потенциала, не потому что пределы есть, а потому что либо слишком много объем работы без балансирования с отдыхом или с какими-то условиями и так далее. То есть надо уметь балансировать. Так что нет предела развития на самом деле. Самые успешные лидеры, самые успешные организации. Это если есть общее какое-то задачи, чтобы умножала бы результат общий. Не только развиваться, но и добивать общий успех. Не только развивать их, а чтобы наоборот они вместе принесли общий успех, общий урожай благодаря этому. Развивать и осуществлять определенные проекты вместе.